Вітаю вас, любі глядачі. Мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Я дякую всім, хто нас дивиться. Хто ще не підписався, підписуйтесь, натискайте на дзвіночки і обов'язково залишайте коментарі під цим відео. Сьогодні у нас середа, 5 червня, і з нами традиційно Олена Біон. Я вас вітаю. Вітаю. Я хочу подякувати всім, хто долучився до нашого збору. вже... Набралася потрібна сума, але баночка ще не закрита, тож ви можете ще підкинути грошенят трошки, і хлопці там знайдуть на що їх витратити. А тепер до новин. Одна, мабуть, із найгарніших новин на цей момент це те, що західні партнери нарешті дозволяють нам дити по території Росії. Нарешті ми цього так давно чекали. Чи зміниться хід війни? Оцей дозвіл бити по території Росії? Ну, це судьбоносне рішення. И оно, естественно, что оно действительно оно изменит. Но они будут пытаться сейчас всеми силами все равно сделать так, чтобы опять да, сняли, наложили запрет, что ли, на искать пути, чтобы наложили запрет на то, чтобы Украина била по территории России. И каким образом, образом это, знаете, ну, разыграть что-то, подставить украинские вооруженные силы. Ну, то есть, как будто они ударили по их территории не по военным объектам, а по цивильным. И у меня был такой расклад, они могут подставить детей даже своих же. Ну, то есть ничего нового, рязанский сахар. Никто не поверит, сразу говорю, у меня был такой расклад. Скоро ж у нас саміт Миру, Китай, Саудівська Аравія офіційно відмовилися від участі в саміті Миру. Так вони і не змінять своє рішення, і чи буде це мати якесь значення і наслідки для України? Те, що вони не поїдуть туди? й приїдуть на саміт. Ну, как бы, видите, уходит. Какая-то может быть, что-то там какой-то маленький представитель. Ну, он, он больше в своих интересах делает. Китай все делает ради своих интересов. Он продвигает свои интересы и будет дальше продвигать. По большому счету, я не вижу, да, карту ухода. Саудовская Аравия. Саудовская Аравия. Саудовская Аравия пока думает. Ехать, не ехать, как пытается. Ну, знаете, пытается разыграть такую комбинацию, что она вроде как не вашим, не нашим. Ну, что-то типа такого. Хотя это не так. А что мы там спросим? Будет играть саммит мира какую-то роль для Украины, да? Не самая ведь от этих краинчей. А, а то, что вот Китай и Саудовская Аравия, если мы предположим, что их вообще не будет, от слова совсем на саммит мира сыграют какую-то ключевую роль для этого саммита. Ну, по большому счету, нет? Нет. Как я, Ледя, не совершую. Угу. Но в целом на саммит мира покладаются очень большие надежды. Там мають приня... ну, прийнятися якісь доленосні рішення для України. Є така вірогідність, що приймуться там дійсно доленосні рішення? ці міра, Україна по поводу України будуть прийняти дуже важливі рішення для України. Буду вставляти палки в колеса. Даже те, которые при, ну. Know, ну, по Смотрите, какие-то позитивные моменты будут по-любому. Или же какой-то позитивный момент будет. Но не так, как нам бы хотелось. То есть нам не стоит на него возлагать, что пройдет саммит, и завтра там после саммита наступит мир. Нет, здесь по большому счету идет своя, опять же, глобальная игра. И э, насколько он ищ, еще может быть продуктивнее, да, что-то они показывают однозначно. Какое-то судьбоносное решение, какое-то будет принято. Тут еще до конца не все, еще есть время до саммита. И они сейчас утрясают. Мы знаем, что ведутся коло, по дипломатическим каналам переговоры. Потому что на саммите только как бы вердикт выносится, да, то, что обсудили заранее, ну, или же утрясаются какие-то моменты. Вот сейчас как раз-таки такой момент, когда э, утрясаются эти моменты. И вот если мы смотрели Китай, то вот как раз Китай пытается сейчас вмешиваться. Туда, сюда э, вы нам сделаете что-то, да, подпишите с нами что-то, допустим, кому-то из Европы он говорит. А ми тоді зробимо Китаю везде своя вигода. От, маніпулювати. Росія ні для кого не секрет. Втручається у вибори в Європі, в, взагалі в структуру ведення політики. І чи, завдасть, чи, чи вдасться завадити фінансуванню пропаганди в ЄС з боку РФ? будут выявлены какие-то агенты, которые работают? Прекратят да? Финансировать пропаганду России в Европе. Прекратят. Ну, как-то выборочно, да. То есть с этим борьба идет, она будет идти с этим борьба. будут даже приложены усилия, чтобы вообще закрыть это. Вот сэш, говорили. Будут переключаться на другую сторону. То есть борьба действительно будет. Но все равно, смотрите, они каким-то хитрым путем. То есть их, знаете, в двери, они в окна. Их в окно, они в какие-то щели. Ну, вот кто-то, я не помню, из политолога, очень хорошую фразу сказал про кремлевских. Это как ядовитый дым. Ты его пытаешься от него избавиться, он превращается в ядовитый дым и пытается залезть во все щели. И, отрав... и все равно пытается отравить жизнь. Вот четко сказано, действительно, видите, все равно каким-то путем будет залазить. Но будут вестись, будет с ним вестись борьба. То, что мы говорим, Европа будет переключаться, я так понимаю, на другие континенты. Mm -hmm. А от те, що нам дозволили бити по території Росії, як це скажеться на Європі, на наших партнерах з боку Росії? Будуть вони якось мститися за це? Мстить Європі і тим країнам, которые вирішили бити по території Росії? Мстити. Ну, і сподіжкам. Из патяжка будет мстить, и здесь не связано с тем, что разрешили бить. Здесь тут у них... Они обиженные, видите ли, видите? Они обиженные. Опустили их величие. Тут же еще связано с помощью, та, которая помощь идет. Тут букет всего. Ну вот это так называемая гибридная война. И даже если бы, ну, они будут кричать, они будут грозить, ну, опять же, да, там и ядерку уже 110 раз они достают. По большому счету, смотрите, даже если бы Украине не разрешили бить, они бы все равно вот эту гибридную войну начали против Европы и вели бы ее. Вот эти подлые свои действия они бы все равно делали. Швейцарія відмовилася надавати Україні допомогу. Обіцяли, що виділять більше 5 мільярдів доларів, але відхилили цю допомогу. Чому? І чи причетна до цього посол України у Швейцарії? Бо вже в полуарах і там в телеграм-каналах розвивається, що це її вина, що вона не змогла переконати Швейцарію. Посол давайте так: посол України. в Швейцарии угу. сделала свою работу, скажем, какую-то, или же не доделала работу, что нам в Украине не выделили помощь. Ну да, это напрямую связано, это правда. Угу. Это правда. Это, кстати, касается не только посла а... в этой стране, это касается других послов. К сожалению, у нас послы ну, некомпетентны. И я не говорю за всех. Но, к сожалению, есть парочка, пятерочка, может, троечка таких, ну, которые как-то вот. То ли квалификации нет, то ли опыта нет, я не знаю. Но они, их присутствие да, больше мешает, чем дает пользу. Угу. То она безпосередньо причетна так, до того, что не Ну да, если бы она приложила усилия, тут показано, да, приложила усилия, привела какие-то аргументы, которые у нее были, угу. предоставила, то есть она могла переубедить. Ну, не було приложено ніяких а Раз ми заговорили про послів, знову залужний десь дівся з інформаційного простору. То він вистрелив, прям декілька таких гучних заяв було про нього, а тут знову тиша. що сталося, де він? Ну, тут одні ті ж карти випадають. Давайте так. Вот когда только прозвучала фраза, что его назначат да, послом в Великобританию, mm -hmm. делала расклад, и там есть такое сочетание карт, которое говорит, что есть некие моменты, которые нам пока с вами не надо знать. Это очень хорошие моменты, то, что касается Украины. То есть это говорит о том, что все идет по плану. Mm -hmm. Мы узнаем это. Ну, Добрая, бы это были хорошие новости. А щодо Трампа ще є питання, його звинуватили і визнали винним у фальсифікації ділової документації і засуджують за злочин. Чи вплине це якось на його подальшу долю, чи зможе він приймати участь у виборах? Гайден Ми... буде далі. Де як ви говорили, що Трампу щось загрожує? Що... Ну, да. до выборов не дотягнуть. Будет принимать дальше участие в выборах. Франк. Ну, должен принимать, да. Сейчас у него сложная ситуация. Э, создана она... Ну, ему и дальше, понимаете? Он только выйдет из одной сложной ситуации. Ему опять же, да, что-то там найдут. Хоча, по большому счету, якщо посмотреть на його противників же конкурентів, которые, як правильно сказати, ну конкуренти, наверное, то на них ще більше можна накопать. ну то ну, за що бы не можна допустити. Ну, должен бути, должен. тоді. В департаменті Київської міської адміністрації проводилися обшуки, вот буквально сьогодні, і заступник кличка отримав підозру від ДБР. А, чи яка його доля буде? Чи його покарають за те? А як його там Фіо помілімі? Зараз, одну секундочку. Костянтин Усов. Костянтин Усов покарають. Ну тут есть, опять же, тут есть за что. Вот ему вручили подозрения. Там это махинации с финансами. И не только. Там если копать дальше, там можно и больше накопать. Но я не вижу, чтобы он понес наказание. Могут его как бы. Изолировать, или домашний арест, или что-то типа такого. А по итогу наказание понесет. Ну, я честно не вижу. Видите, какие карты на него выпадают, такой деятель. Там есть его за что брать и за что сажать. Вот так я скажу. Ну, не вижу, что его. А чи обшукували? Принаймні, він буде пытаться викрутитися, і у нього є всі шанси вийти, візьте вихід у код. Вот. Mm -hmm. Як завжди вийти під заставу якусь. Е, чи обшукували ще когось окрім нього? Чи знайшли щось, може? Ну, Планується ще якісь обшуки. Йдеться ще обшуки. Планируется. Это знаете, как сейчас? Зашевелились, зашевелились. Сейчас будут как-то концы в воду. Деньги. А тут огромные финансы, финансовые финансы. Э -э зашевелились. Будут прятать концы, но не всем удастся спрятать. Кстати, мы по раскладам было, что что-то такое будет. Вот. Якісь викриття таких не uh -huh. були. І ще будуть, це ще не кінець, так? Да, да, да. Це ще не все. Uh -huh. Також в мережі розганяється новина. Один із військових повідомляє про великі втрати в результаті неодуманого штурму. І він прям з прізвищами, з прізвищами командування, прям, я не знаю, розкрив, мабуть, всі військові таємниці, які там могли бути. Що це за ситуація, чи не пов'язана вона з російським ПСО? Це на Куп'янському напрямку. На купянському що це правда. Змусили штурмувати без підтримки, без належної великі втрати. Знаєте, я би сказала, що якась то доля, правда, в этом Ну, Но он, он смотрит со своей стороны, да. Но, ну, к сожалению, это война, к сожалению, ну, к сожалению, к огромному. Но есть тут и другое. То есть доля правды, то, что он говорит, в этом есть. Но он смотрит сугубо со своей стороны. На жаль, наш эфир с пани Оленою перервался через отключение светла, и продолжить его у нас не может, потому у пани Олени очень тесный график. Але не випустити це відео я не можу, бо ми розглядаємо важливі питання, відповіді на які ви маєте почути. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть свої питання, які б ви хотіли, щоб ми розглянули з пані Оленою наступної середи. Бережіть себе.